І так, доброго ранку. Значи, любите оглядачі. От перша коли зустрічається Сашко -як. Замалюк, який е, йде е, з акції, так зрозуміло. Ні, я не йду з акції. А, я вважаю, то, что... що На сьогоднішній день треба не тут дороги блокувати, а на Донбасі розблокувати. Зрозуміло. Отака от от думка у Сашка. Зі спільної справи. Тут, а тут намагаюся, я так зрозумів, заблокувати дорогу. Багато міліції. Але що тут міліція зробить? Да нічого. Привет, дружи. Скажешь свою думку? я прошу. Думку свою скажешь просто? То, что творится на фронте, это просто пиздец. И самое ужасное, что наши генералы ни хрена не делают для того, чтобы выровнять ситуации для того, чтобы ждать на У меня вот, вот это, была такая первая мысль, которая пришла сегодня. Э, нет, чтобы здесь э, перестать блокировать, а лучше разблокировать, э, чем, зачем, зачем здесь блокировать дороги, если лучше разблокировать их на Донбассе. чтобы разблокировать наших парней на Донбассе, необходима военная техника. К сожалению, вот эти вот необученные люди, которые подошли сюда, без тяжелой техники ни черта не смогут там сделать потому что против нас воюют регулярные военные части, русские десантники э, прекрасно вооруженные в отличие от наших парней понятно, спасибо большое что. спасибо вам да. пожалуйста да. Так, я понял